Уже, ребята на улице такой ветер прям вообще ураган я сюда на солнечный приехал мусор привез ну в машине там положил у себя не выбросил в этом пробке вообще ужас такой ветер Сыпается. сумка цепляется только выехал выключили светофор еще на светофоре стоял работал свет а потом поехал чуть два метра уже не было Опять сегодня были прилеты. Мы вообще не спали. В 5 утра. Потом в 7 с чем-то. Куда-то попали, я даже не знаю, говорят, в дом попали. На этажку. Ну так бахкало. Аж тряслась квартира. Я встал, даже оделся. Думал, что выйду. Но потом лег, лег. А в 7 с чем-то утра Бах, бах, а я лежу. Еще сон такой странный я снился. Я вроде как кручусь, кручусь. Привет. Привет. Что, свет вырубили? Тихо, что? Тихо, тихо, сказал. У вас опять какой-то запах затхлый. Запах? Ага. Не знаю, не знаю. Я не знаю. Что, не рогаю? Не А, Усть. Привет. Привет, ма. Я включила Привет, Трошки, чтобы трошечки нагрелась. Что вы сегодня? делаете? Иди сюда. Иди сюда. Глянешь. Куда? Там не мажь светло. А, вот зараза. Не ма света, да. Вот включай, трошки включила, хай нагреется. Ну. Вот, холодно ж будет А батареи что греют, когда света нету? Да, включила не... теплые батареи, что вы? Батареи не тухнут. Не тухнут, да? Не... Ну слава богу. Что, чем занимаетесь? Я отнесу. Давай, не ты надо. Ты еще Я что, без рук чешу? Що як сахар? 66. Завчора я тобі писала. Це перевірю. От зараз за світами. Не... Утром було скільки? Восім 8... 8 з Да, чора, то було, так? Восім чотири. Так, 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 так. А вчора то ввечері були, я писала, було 11, я посиділа через час, переміряла 10 з чим то. Чи воно та каша в обід, бо таке ж, як у злякалися. То чё, Это так понятно? было шестьдесят шесть, восемьдесят девять. Да, 8, да. 1, 10, 9, да 7, через час я да. А там было 3, 3. Чем занимаетесь? двигала в эту таблетку, не могла а двигала в другую аптеку. Так, не было. Двух, та, двух тих не было. Тут бегала, тут я бегала туда аж. То стирали, <клес> то, -то, то прибирали. То прибирали. А что, так я так... сегодня <клес> проснулся, поубирал кухню хорошо, потом постирал одну эту сушку. Слушай, если я вот <клес> такой пирог спечу мне там мака три ложки. Ну, так и можно, Он, кстати, очень непоганно. Да, я спечу ей. Филе, помидоры, перец, я, я кефир, я, яйца. Четыре ложки муки. Угу. Без, без особой горки. Формы у нас. Ну, в любой другой. А Як вот вот, вот, нема формы. Это тебе сколько посуды принес? Ну, там кастрюльки, Сковори. ну, сковоритки. Вот у тебя прекрасна форма. Есть, да? У тебя есть прекрасная дорогая форма. Вот она. А, вот эта, можно. Или да? в этой, или вон той. Угу, хорошо. -то вине, вот это даже лучше. Если на то количество, что я вот. Ну все, ты ложи ее там, я есть. Ложи на кнопку. плиту. Я сегодня я тебе вам спечу. Я, я пойду покупаться. По и спечу. Вот форма прекрасна. Ну, Поменьше вот. Угу. Ну, то хороший, я Тоже запекаю. шикарно. Я впереди, запекаю, так не можно делаешь. все делать и запекать. Ты можешь его просто не доставать из формы, У -у -у -у. лопаткой брать он. У -у -у. <coughs> Очень вкусный, ты да. Покупаешь? Просто готовится все, нарезала, смешала. Филе, два перца, два помидора, кефир. Три яйца, mm -hmm. пучок лука зеленого, все. Mm -hmm. Соды ложка или разрыхлителя ложка? Разрыхлителя, або соды. Ты соду ложил, да? Для разрыхлителя. Разрыхлитель. Mm -hmm. ну, я И там соль, перец. И что там все вроде ничего. Mm -hmm. И сыра 100 грамм. Mm -hmm. А ем на сыр. Есть. Ну, сыр на терла. Да, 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 да. Я сраблю сегодня. Я сегодня спочу. Спечу сегодня. А у тебя телефон не работает? Сейчас ну, Есть ли в интернете? Да. Ну дай мне на секунду. Чуть комментарии там эти. Глянуть. Ой. Переселенцев обидели. Гляньте, что он говорит про людей. Работайте, блядь. Mm -hmm. Надо звездить. Чтобы вас не обижали, напишите. А нам, а нам, а мини, а Рука Рукава мне. Да YouTube, да. Это, да. И там на кулинарный канал прутся. Я их поудалял, поблокировал. Да, а, а Они шли за туда. да я бачу. Да, там же видно, я. Зато у Игоря детки по квартире бегают. А у него тараканы. Ага, да, точно. Самое главное, детки, блядь, чтобы Паши бегали. А почему Надя просила не у, правительства, не у, не, у правительства просила у людей? Надя ни у кого не просила, ты ей посылала. Я посылала. Ты же обесралась, что переселенцев. Ой, да, вот это вообще ваша мархаям, чем ниже человек душой, прям гениальная фраза такая. Тем выше задирает нос, да, да, да. Пизду задирает вы свою повыше. Ой, рассуждать переселенцы это уже край. Врагу не пришло, работяга нашелся, зарабатывает, выставляя мать на посмешище. Обнагрелый страх, как раз и потерял заработки, выставляя мать на посмешище. Из грязи в князи. Хиба вин зная, куда ему придется текать, да. Он недалекий, поэтому чувствует себя сильным, больно будет падать, да. Заметьте, это не он, а переселенцы осуждают его. Кто они, что показывает, чем он виноват и как случилось. Правительство. Вот именно. Это не я осуждаю переселенцев, а они меня. Не <coughs> пишут, что лучше б нам. Лучше б нам, да, лучше пим. Вот кто пишет лучше, пиздуйте и помогайте переселенцам. Мне надо щепиться. От суммы тюрьмы не зарекайся, не знаешь, что завтра Так никто не знал. Надежда тебя тоже касается, сидишь и подгавкиваешь. Что меня касается. Что меня касается, это я. Что ты здесь подразумевал? Я отвечаю ему сама, а вы отвечаете за свои, а я за свои буду сама отвечать. Вот именно. Я это я старье, да, да, ну конечно. Ой, Жан, найдите в сраку со своим антиквариатом. Вот увы, и есть антиквариат, кто так пишет. настоящий. За переселенцев Игоря, да, уже перебор, да, да, да. Он меня сколько зрителей говорят, мы переселенцы, он парень этот Рональдо, Чекио, пишет. я переселенец, скажи, у меня уже бизнес свой за три года а и, да, я читаю, да, и все это оказал, самое, да, руки да, не не опускаюсь. Угу. А те, какие там, блядь, Ой, кабучи нищие тебя вознесли, они тебя и свергнут, Вот увидишь. Да, да, да. Свергните, блядь. Зачем обсираешь квартиру Игоря? А зачем вы мою обсираете? Ну вот если по факту говорить, вот у Игоря как раз лавка старьевщика. По факту. Что там? Что там? В до квартиры, В этой квартире. У него там своя, ему нравится, самое главное. Но если по факту разобраться, вещи там шум. Каждому свое нравится. Ага. Значит, зачем обстираешь квартиру Игоря? Имеешь свое мнение, вот и люди имеют право обсудить. Ну тогда люди имеете, вот и я имею тогда. Зачем обсираешь? А зачем вы мою обстираете? Главное, зачем обстираешь квартиру Игоря? Имеешь свое мнение, вот и люди имеют право обсудить и твою. Ну вот, обсуждаете, вы что же вы меня спрашиваете? Я... Имеешь же мне... право, как и вы. Это вот я обсуждаю. Только я вас тут могу заблокировать, а вы меня хуй. Понятно? Разница. Я не Игоря Серега говорю, при чем тут Игоря? Это тот, кто говорил, что за глазами никого не обсуждает. Разве только Игоря серит, серит всех. А кого я обсуждаю? Игоря, что ли? Я говорю за квартиру. Почему тут Игорь? У него такой вкус, но ну, по факту это барахло. Ничего ценного, там ничего такого произведения, искусства никакого нету. Поэтому причём тут? При чём тут его дети бегающие? Сразу к змее ядовитой. Дети, дети. Дивіться, що бігали діти. То сьогодні бігають, завтра, блядь, перестануть. Да пиздетесь. Пишіть датся мелким почерком. Президенту жалобу пишіть. Що за діти? На що за діти? На ага. що дітей трогати? Зачем дітей трогать? Ви Зато Ігоря діти бігають. Господи ну, болять Слава Богу. Ну не надо так дуже розкидатися словами. Не Обидели переселенцев. На хуй ложить. Да и все. Все, что могу добавить. Сегодня мы переселенцы. Заодно ищу. И что дальше? Я не буду ныть сказать, дайте меня, вы это. Вот и все. Вот, девочки, как задели, что остановиться не может. Не трогай Игоря, тебе до него далеко. Да никто не знает, кому да кого далеко. Понятно? А Игорю еще дальше, да, Самуила Петровича. Так Игорь с ним не сыр, Идите в жопу. Как низок, как низок. Удивляюсь руководству театра. Все ли у вас хорошо, граждане? Такую тень бросает ваш работник на вас. И театр. А вы молча глотаете. Что с моралью в вашем ведомстве? Вот такая жалко, что Константин Михайлович покойный. Пришла ему жаловаться, и под глаз бы ебанул, блядь, полетела бы вверх тормашкой. Под театром. Как Надю обсирают, Рыжему нравится. Стоило бы срать его квартиру, столько у Да ничего не, не, не нравится. Просто, что вы за квартиру стали писать. Смотрю, какие-то кабучи вообще бездарные, страшные. А обсуждают кто? Боже, если бы ты видела. то что писали? Открываешь, открываешь видео, сидит бабка, блядь, в, в, майке такая, без рукавки. Лет 67-8, чуть не сможет за 70. Вот это внучок бегает, блядь, по квартире, детки, на лесопете, блядь. В хате срач. Я ее показывал когда-то в ютубе, что-то такое было уже, кто помнит. И она пишет, что а твоя мама, я гляну на господи, жаба жаба блядь, страшна. Бомжиха, блядь. Бомжиха. Я на что там пишет про маму. Тебя, Тебя вознесли. Вознесли, блядь. Вознесли это все вы в свое время. Сильно, блядь, вас буду слухать. Буду как раз делать то, что вы говорите. Я как раз так и буду жить, как вы хотите, блядь. Чтобы вы возносили дальше. Так, что тут дальше? О, блядь, темно, конечно, в квартире. Сколько Надя сидела в этом кресле и клянчила не один раз и ноги, и пузо, и на одежду. Ну и шо? И даже трусы сейчас поддакивает. И шо? И шо я клянчила? Так я благодарна тем, что помогали. Я благодарна. И все время благодарю. Сидит под, гай... под я. я кажу то, что я знаю, то и кажу. Ну и что, что и я буду переселенцем? С чем я сталкивалась с переселенцем? С чем я сталкивалась? Ты да и кажу. Я не кажу, что все одинаковые. Нет. А что есть... а я оскорбил переселенцев? Так нехуй хуй писать, что дайте мне, дайте мне. Лучше б туда. Идите давайте куда лучше. Нахер вы мне всрались вас вообще обсирать? Да, мне 300, 300 лет не надо. Ради кто знает чему. А другие еще дивляться. Это правда. Бо я с таким сталкивалась, и я и кажу. Ты бы свою ротяку за переселенцев не открывал. Такое горе у людей. Сколько пенсии им тоже идти горе, работать? конечно. Дети хай содержать, ваши дитки, которые бегают по квартире, вот, хай содержат теперь. Вы для чего их рожали? Мама, он родила и пригодилась, я ей содержу. Бачите? А вы же кажете, зато детки бегают. Вот ваши детки бегали, хай, блядь, работают обслуживают вас, что им где, пенсионеров своих. А остальные государства. Ой, боже, а без Олеси ты сам не можешь купить. Господи. Черт Лампочки до сих пор. Да, да. Без Олеси не могу, бачите. И квартиру не купил, ничего не купил. О, опять начинается. Кого ты пытаешься обмануть, Самвел? Нас, себя, богатство, мерится. В чем тут, кто говорил о богатстве? Говорилось о вкусе, долбоебке. Говорилось о вкусе о стиле, о ценности вещей в плане просто, что интереснее, ну, с точки зрения того, что вот оно имеет отношение к старине, к какому-то антиквариату, а что вообще не имеет. Причем тут богатство. Богатство меряется не антиквариатом, а смехом детей и семейными ценностями. Быть кому-то нужным. Да боли переживать за любимого человека, ждать, любить, верить. Кому эта тишина, звенящая, музейная чистота нужна? Ну, их был срач, они писали, засрался, такая была красивая квартира, а он все засрал, засрал, разобрал их проституток, это не устраивает. Они говорят, кому твоя чистота надо, а детки что были? Да пиздитесь, блядь, а за шо, своих ты, деток ты, закройте ты пробираю, рот. Кому... То чистота нужна. Кому нужна. Ты его, Я делаю для себя, вот именно. И сразу главное, богатство мерится. Вот знаете, были случаи, никогда не забуду. Богатые люди, трое детей, трое одаренных полетели в Барселону и не вернулись. Поэтому закрывайте свои рты, и над Боденским озером а там упал самолет. И сразу трое детей в семье не стало. Так да, слышал, бахкало так, так что. Летила, лет... я чула я як... я вот так понад над домом чула три раза чула меня сразу девчата утром боже лариса Надя что-то а, переселенцы вообще каким боком тут так Ребята, вы же почитайте, что вы сами пишете. Лучше переселенца Маня выслала. А лучше бы вы мне прислали я одна с детками. А лучше вы... же сами пишете. Вы сами провоцируете, а потом вы спрашиваете, а при чем тут каким боком переселенцы. А каким боком вообще дети? Каким боком? И что вы смеху тут скажете? Кого пытается обмануть Самвел? Нас себя ха-ха-ха. Что -ха -ха. ты смеешься, блядь? Что ты смехуёчки свои тут поставила? Я... Богатство меряется не каким смехом. Богатство меряется душой, дура. Я которую у не тебя нету, они а не твоими дураками, что ты оці, нарожала. Чего их бесит за эти посылки? Да, жаба и... давит, вот и все. А я говорю, это пишите, на копейку никому не трогайте. Ну хайп не надо, никогда никому не трогай, если не трогать. Не придумывайте, хайп ему надо. Нахер у меня всрали с этим хайпом. Вот правильно, Аня вчера написала, посылала и буду посылать. Ну и да. Ваши никто не... Старьевщик. Если я старевщик, то что тогда у Игоря? Ну так вот ваши комментарии зашел, вот почитаю пару штук и все, что вы? вы мне нахер срались. Я видео сделал на вас, дальше мне зарабатываете деньги. Вы мне и надо с этой целью. Бачите, какой замкнутый круг. Вы пишете, стараетесь, я снимаю видео, блядь. И контент, и не надо маму, он видно, кукла на капоте, нормально. Нет, я не захлебнусь своей желчью, Валентина, у меня ее нету. А в свое время Самвелу много помогали, хорошие люди, а он был нищим и никому не нужным. Да, конечно. Никому не нужным, работающим в театре, имеющим свою квартиру. Естественно, вы богаче. Но видите, как все меняется. Каждый получает по заслугам. Кто-то квартиру, кто-то вон ноги, кто-то из недогарки в Днепр, а кто-то так и сидит на месте, как вы. И что делать? Ну а при чем тут, а в чем его смысл жизни? В антиквариате ни семьи, ни детей, ни понятия кто и что. Что за бред? А, а вообще кто знает, в чем смысл детей? Ой, договоришься, что до машины. Да, да, да. Договорись, что и ты, блядь, с кровати ноги не поднимешься. Надя, когда ты, когда ты с небес свалишься, как, с какими глазами будешь на Дагарке возвращаться? С какими? А что я? Я что-то делаю позорное. С какими? с какими? глазами? С такими же наглыми других у нее нету с копченными зеньками поедет на догарки. Скоро домой поедет, отопления у них нет, зимой и света тоже. Самел как мамки переберется вместе с котами, будут буржуйку топить. Надо. Да. Главное пишет, в чем смысл жизни? А в чем вообще смысл жизни? В чем смысл жизни? Вы в детях считаете, которые уехали за границу, или потом вы ноете, а я с детьми, и дети вам потом и не нужны, в этим детям. В чем ваш смысл жизни будет, когда вы очнетесь? Вот мне интересно. Завидуйте, за мене не переживайте. До меня з не дохожу. Каждый день люди звонят, каждый день подруги звонят. И не надо казать, меня знают. Все, кики не, не знают, а меня люди знают. Я а ш... Отвечаю я. вот, Елена. А что ж ты со своим семейством? в начале войны катался на Запад, Попытки стать переселенцем. Не сложилось. Но тебе было куда возвращаться. У многих дома разрушены. И что? И вынужден. И что? У многих так, и люди начинают работать. Никакой грех, не надо пиздеть, не надо мне писать. Лучше б нам, дай мне. Да, никто не застаркован. Да, работу найти. Где... Думай, что у тебя... Вот я тебя тявкаю отвечаю. У тебя есть интернет писать вот тут в Ютубе? Открыла видео, зарабатывай. Снимай видео, выставляй. Нет, пиздуй в ТикТок, клянчи сиди. И будешь зарабатывать. Ничего, что, ты поехал, что, что ты делать? Вот я мне сказал, что делать. Что ты поехал, там места поехали? всем хватит в ТикТоке. Ты что, пользовался там переселенцев? Чи -чи? За свои гроши. Да, селись. уверенные в себе люди никогда бы так не реагировали. А это нечто вздулось, как пузырь. Вот, понимаете, уверенные и счастливые люди изначально не будут таких ну, э, хороших, не добрых, не талантливых, одаренных людей, как я, провоцировать. Никогда. Счастливые женщины доебанные не будут никогда писать вот эти гадости. Вот и все. Да, захламил свою квартиру. Да, ну тогда что у Игоря? Вот тогда что у Игоря? Причем тут его дети, причем тут он сам? Что у Игоря тогда?